сказать по чести, скрывать нельзя. Почетная профессия шофер, друзья. Дается это звание тому лишь, кто имеет дарование водить авто. Дети, внимание! Как надо дорогу переходить? Поперек! Во как! И кто только тебя учит? Ух, сорванец! Да, есть такая примета. Переходить дорогу под зеленым светофором — это на счастье. А куда смотреть-то надо? А ну-ка, хором. Налево, а потом направо. Правильно, а теперь пошли налево. Ну вот, дети, ваша школа. Какая огромная! Ого! Как быстро лето пролетело. Детям опять в школу пора. Я своему сказал, в школе главное на обед не опаздывать. Знаний, чтоб приносили побольше. А это важно. И главное, не ленились. Смотрите, директор школы идет. Здравствуйте. Теперь ученикам разрешено приносить с собой сладости. Для лучшей умственной деятельности, так сказать. Шоколад Каркунов, например, помогает справиться с усталостью и стрессами, усиливает работу мозга, поддерживает противовирусную защиту организма и улучшает кровообращение. Во как! Папа, а мне с конфетками можно? Дети, идите поиграйте. Так, значит, надо приготовить что-нибудь специально для школьников. Я знал, что эти инструменты и в школе пригодятся. Хороший миксер — это уже полдела. И что же мы будем замешивать? Скорей! Они играли, и мой влез опять куда-то. Ох, и не вытащишь. Ох, сорванцы. Ой, мама! Я только хотел посмотреть. У нас такого утюга нет. Когда же он поумнеет? Малыш, если в каждую вафельницу с головой залезать, все уроки пропустишь. Ну на что ж ты похож? Я теперь как такси с шашечками. Ох! Вот видите, нагрузки у нас большие. Детям помочь нужно. Предлагаю испечь вафли, а к ним подольки фруктов разных. Каждый из нас знает, витамины — лучшие помощники. Я согласна. У меня даже сахар с собой есть. Вот простой и ванильный. Пойдет? Значит, уже нашлось, что перемешивать. Масло и сахар. Простой и ванильный. А чего-то не хватает. О! Для теста яйца нужны. Тише, это же учитель труда. Вы почему не на уроке? Мы же ведь сами родители. Детям сладости готовим. Ну, смотрите, не безобразничайте. Одну минутку, мы тут тесто готовим, знаете. Ага. Понятно. Яйца добавьте, это обязательно. И пекарский порошок не забудьте. Спасибо. О, что в школе получишь, обязательно когда-нибудь пригодится. Перемешивай. Интересно. А что за пекарский порошок яйцо имело в виду? Это разрыхлитель для теста. Постоянно используемая при выпечке смесь. Вот он. Пекарский порошок – это смесь пищевой соды, муки и лимонной кислоты. Под воздействием тепла и кислоты из соды выделяется углекислый газ, который и разрыхляет тесто. Перемешиваем этот разрыхлитель с мукой, молоком, и можно замешивать тесто. Там дети без сладостей мучаются. Мы-то что медлим? Когда в тесте есть сода, надо дать тесту отстояться. Полчаса, как минимум. Много соды в тесто класть нельзя. Может появиться неприятный привкус, и цвет теста станет красноватым. Все, мое терпение лопнуло. Пора печку разогревать. Немного маслица, и все. Техника знает, что делать. Вафельницу разогревают до среднего уровня, промазывают сливочным или растительным маслом и, выкладывая на нижнюю форму по 3-4 столовые ложки теста, выпекают вафли. Все в жизни было. И пальмы, и ананасы. А вафли в школе я еще не выпекал. Ну-ка, подержи-ка. А если под фрукты вот такие лодочки сложить? А? И от меня лично небольшая порция знаний каждому. От директора школы, так сказать.
Ох, и умные же дети у нас будут. Позавидовать можно. Ух, флотилия знаний. Во как! Для того, чтобы приготовить такие кораблики знаний, необходимо 150 граммов сливочного масла, 2 столовые ложки сахара, 2 пакетика ванильного сахара, 3 яйца, 200 граммов муки, пол чайных ложки пекарского порошка, 1 стакан молока, 1 плитка шоколада Коркунов, растительное масло для вафельницы и сахарная пудра для украшения. Нарезанное кубиками сливочное масло перемешать с сахаром и ванильным сахаром до кремообразной массы. Перемешивая, добавлять по 1 яйцу. Муку смешать с разрыхлителем или с таким же количеством соды. И постепенно, добавляя молоко, замесить тесто. Смешать с яичной массой, выдержать 20-30 минут и выпекать в разогретой до среднего уровня вафельнице. На нижнюю форму кладут 3-4 столовые ложки теста и закрывают верхней частью. Из мягких вафель сразу сформировать лодочки, закрепив швы шоколадом или сиропом. К шоколаду можно домешать 20-30 граммов сливочного масла и кусочки фруктов. Все украсить и охладить до застывания шоколада. Приятного вам аппетита!